Специальные навесы для мусорных баков в Магасе появились только вчера, но жители уже оценили новшество. Столичная администрация предприняла эти меры для защиты мусора от дождя и снега, что снизит вероятность появления запаха. Также благодаря установленным перегородкам площадка будет закрыта от ветра, а значит, в непогоду мусор не разлетится по близлежащей территории. Данные конструкции они рассчитаны для того, чтобы создавать удобные условия для жителей нашего города. Это раз. Во-вторых, есть действующее законодательство, нормы, которые требуют именно ограждения мусорной площадки. Всего по городу установили 3 специальных навесов по улицам Муталиева, Азиева и Мальсагова. Конструкция изготовлена из прочного металла, а защитное покрытие предохраняет его от механических повреждений. Благоустройство мусорных площадок проводится с целью привить жителям культуру обращения с мусором. В дальнейшем также планируется провести ряд мероприятий. При наступлении уже весенней погоды они еще будут высажены по необходимости зеленые насаждения вокруг этих площадок. Там, где отсутствует бетонное основание, будут сделаны бетонные основания. Как я говорю, что я думаю, что в первом полугодии уже этого года эта вся работа будет завершена, и в городе не останется ни одной площадки по сбору мусора, которая будет неблагоустроена и не соответствовать сегодня нормам действующего законодательства. В столице республики всего 45 мусорных площадок. Все они в скором времени будут приведены в нормативное состояние. Не только местные жители, но и те, кто часто бывает в городе, рады происходящим изменениям. Нахожусь в городе Магас периодически по мере рабочей необходимости, и сейчас совершаю пешие прогулки по небольшому городу, коим является город Магас. И вот то, что сейчас обратил внимание, наличие каких-то интересных конструкций, я так понял, с целью защиты от проникновения каких-то там внешних осадочных явлений. Необходимые условия создаются, но беды на теме отходов на этом не заканчиваются. Все еще есть те, кто выкидывает мусор куда им удобно, а не в предназначенных для этого местах. Неважно, ямы, подвалы или же детская площадка. Местная администрация борется с такими нарушителями разными методами. Проводятся в том числе и разъяснительные беседы о масштабах урона окружающей среде. Однако от разговоров пользы мало, поэтому с недавних пор принимаются более суровые меры. Когда происходят вот такие случаи, именно несанкционированно люди выставляют этот мусор, мы уже фиксируем этот факт. Всегда в присутствии участкового, потом участковый уже проводит свою работу с жителями, именно чтобы определить виновное лицо, которое совершило данное нарушение. Есть и те, кто сгружает мешки с битым кирпичом, остатками стройматериалов и другим мусором в обычные баки, не думая о том, что это грубое нарушение закона, за которое грозит штраф. Тех, кто понимает, насколько важно заботиться об окружающей среде, все же больше. Город благоустраивается и развивается с каждым днем, но уюта не бывает без чистоты, а ее соблюдение во многом зависит от нас самих. Малика Измайлова, Али Зязиков, Новости 24.